Так главное, чтобы не было собак. Арин, где она? Нам пиздец, Люда. Нам пиздец, Люда. Нам пиздец. А это волчица настоящая. Нам пиздец. Хер с ним, не бойся. Люда. Нам пиздец. Питер куда дело? Люда. Нам пиздец. Не волновайся. Не кусает людей. Так это волчица? Это настоящая волчица. Она сейчас вон за пакет чуть меня не порвала. Она хватает прям за пакет. Она сейчас была бы порвала. Она. Спасибо. Пожалуйста. На детское кресло. Мужик на детское